О, не хочешь выйти подвигаться? Да куда мне? Я ж не спортсмен. Хочешь дуэль замутим на охотничьих? Не-не-не. Ну что, Пашка, разрастается коллектив, молодого народу много приходит. Ну, ты же сам собирал. Скажи нам, больше людей, больше возможностей, ну и больше проблем. Кто-то у нас стучит. Мусорам. И решить это нужно тихо и быстро. Потому что если Джем узнает, проблем будет у нас у всех. Но ко мне ты чего обратился? Я молодых вообще не знаю. Ты нет. А Женька с людьми крутится, ты его привлеки.